Ничего личного, здоровяк. Покажись! Смилуйся. Этот зверь не желает вам зла. Ловцы жемчуга, которые меня наняли, говорят другое. Это ведь не первое нападение. Он и рот толком открыть не может. Он не ест людей. Он ест устриц, а внутри их камешки, которые так любят люди. Он виновен лишь в том, что голоден. Смилуйся.